стук в заднем колесе. Одна из причин — вылетела чашечка. Такая. Сейчас будем ее ставить. На 13 ключик. Нам надо открутить вот этот болт. Каждого, наверное, по-разному. У меня 2 ключа на 16. Он может здесь закиснуть, но так как я недавно здесь сделал все, вот болты срезал, где видно, потому что скобу суппорта менял. У меня он идет более-менее легко. Так, думаю, видно тут. Я уже болты посрывал, чтобы быстрее было. Всего-навсего 2 болта надо выкрутить на 13. И оно все отсюда вылазит. Короче, вытянул стойку. Смотрите, был стук. Но неудивительно, смотрите, как ходит внутри. Не должно так ходить, смотрите. А вот это. Она не должна так ходить. Возьмем отверточку. Вот это хер сдвинешь, что это, смотрите. Вот и причина стука. Сейчас будем чепуху менять. Надо открутить. Что мы сейчас, собственно, и сделаем. На 18 вроде бы, если не ошибаюсь. Тут еще колпачок должен быть пластиковый, но где-то его посеял, когда ставил в прошлый раз амортизаторы. Так, ну что, смотрите. Закручиваем обратно. Так, прокручивается. Ну ничего страшного. Мы сейчас сожмем тиски. Тут ключиком можно держать, в принципе, но тисками выгоднее и проще. Так, ну что, затяло. Ничего страшного, что она прокрутится. 3 цилиндра прокрутится. Это что такое? Ну что, сравним. Помните, как там было? Вот здесь вообще не ходит. Надо еще, наверное, подтянуть чуть-чуть, чтобы потом не лазить сюда. Так, засовываем отбойника и вставляем все в обратном порядке. Так, засовываем вот это сюда. Так как он вылез уже чуть-чуть. Вот. Сюда засовываем. Надо держать чуть-чуть. Амортизатор уже чуть подуставший. Так, и вот эту штучку вот ставим, чтобы она сюда вот пуптиком была.
Все, теперь наживляем болтики. Наверное, самый сложный этап после того, как открутить эти болтики. Попасть. Ну, первый попал с первого раза. Вот вторым сейчас можем чуть поколупаться. Ну, короче, вы поняли, да, саму схему? Чтобы я не заглублялся здесь. Закрутите, назад все прикрутить. В принципе, все. Здесь закрутили сверху и снизу. Извиняюсь за картинку, не совсем ровно. Здесь закрутил, зажал и смазал болт, так как он длинный. Срезать нет у меня времени. Смазал графитной смазкой, чтобы потом, если что, легче было откручивать либо мне, либо тому, кто будет на ней ездить. Все, всем спасибо. Рад был видеть на моем канале. Подписывайтесь, ставьте лайк. И всем хорошего дня.